общем, всем привет. Это мой влог, как я поеду в Романов лес. Это такой отель. Вот. А дальше там будет много всего другого интересного. Спойлерить не буду. Поэтому да. Сейчас я буду готовить завтрак, умываться и буду выходить, чтобы купить себе вкусняшек, потому что я пойду с подругой купать. Поэтому да. Так что ждите, пока буду на улице. Сейчас я уже вышел. Иду сейчас за Соней. Да. Сейчас. Зашел за подругой. Вот. И сейчас мы, короче, идем в Еврик. И когда мы... Да. И когда мы, короче, до него дойдем, я буду дальше снимать. Пока. Пока. Милый песик. Соня, пошли. Ой, какой хороший. Глазки такие красивые. Такие глаза. Наркоман. Ладно, пошли. Мы все купили. В общем, я уже отнес всю Соню домой. И то есть скоро я продолжу снимать влог, так как мы поедем. Офигеть. Да. В общем, сейчас я вышел туда. Да. Продолжай снимать наш влог. Я монтирую. А? Давай все сначала. Мы сейчас будем играть слова. Давай. Россия. Спи прямо сейчас. Давай. Ой, Заря. Я тоже недавно смотрела «Залям». Там тоже Якорь. Мы уже едем, короче, все. Мы-то стали. Я устала уже. Но остался уже. В общем, мы приехали. Скоро будет турчик по нашей комнате. Наконец-то. Да. И там еще кролики. Капец. В общем, у нас сейчас дождик. Это Соня. Капец, это Марина. В общем, ребята, всем привет. В общем, это прихожая. Она неинтересна. А где мой телефон? В общем, смотри, это кухня. Это кухня. Это наша гостиная. Я пошла на второй. Так, это что у нас? Это комната. Это у нас душ. Это у нас. Это у нас спальня. Идем на второй этаж. В общем, это наша комната, то есть тут тумбочка, зарядка. Вот шкафчик наш, сиденьишко. И наша самое главное сегодня на ночь. Кайф. Тут, короче, такая бутылка спрайта фреш-бар. Дальше тут кола 2-литровая, чипсики, всякие вкусняшечки. Вот. И тут даже кислые конфеты, которые мы попробуем. И посмотрим на нашу реакцию, которая очень кислая, нам сказал продавец. Не, давай мы сейчас типа прыгнем на кровать, как Вик Шоу. Ты тоже знаешь, правда тоже это знаешь, когда она типа поступала на ВГ-феста. Она все время в отелях прыгает, да, давайте. Я не знаю, ну давай. Типа просто вот так вот. Соня! Давай, давай. Я сказала попробуй. 3, 2, 1. И сейчас... Господи. В общем, сейчас мы пойдем на обед, да. А сейчас быстренько... Ой, на ужин. Сейчас быстренько покажу вам ту нашу новую комнату, потому что мы обменялись с нашей мамой комнатами. В общем, здесь наш шкаф, зеркало, диван, стол, стул, вот кровать и тумбочка. И, в принципе, все. А сейчас я пойду кушать. Мы сейчас все спускаемся. А влог снимаешь? Да. Давай меня. Привет! Ой. В общем, ребята, всем привет. Это продолжение влога. Сейчас уже 10 часов вечера, все почти спят. В общем, мы сейчас будем пробовать вот такие вот кислые конфеты из Китката. Капец, сейчас я достану. Так, нет. Они не сильно кислые. Вкусные. Так, ну что, друзья, у нас вот такая вот кисляка или что-то. Жевательная конфетка, она прям очень мягкая, как лапка. Вот это вот сквиш.
Ну, как мармеладка. Да. Ну, смотри, как конфета шершая. Как ее открыть? Легко и просто. Лицом прилип. Еще раз. Перестану. Я никогда не пробовала. А где она? Вон там. День номер 2. Мы сейчас идем завтракать. Сейчас 9 утра. У нас будет светский стол. Да. Для какого? В общем, мы сейчас уже... Покушаем, забыли все. Да, капец. Мы сейчас... Да. Давай. Мы, короче... Это страшно? Нет. Весело. Это Тарзан. Я просто что меня не выдержит. Давай. Выдержит. Ицис. Хэппи хаус, хэппи хилс. Обязательно. Какой ты красивый. Классный, Кролики тут разные. Оленька. В общем, мы сейчас погуляли. Вот. Все вместе, да, мы, в общем, сейчас все погуляли. Сейчас идем домой, потом на обед. В общем, сейчас мы будем кушать. Привет. Я взяла вот такое вот щи вкусненькое. Дальше я взяла себе вот такой вот морс. А еще я взяла вот такие вот всякие... Второе. Бульмени. Я взяла картошку, яйцо. Короче, много чего взяла. И еще пирожок. Короче, мы пошли в бассейн. Не сейчас, когда. Мы сейчас в бассейне. Да. Капец. Я, в общем, видео снимать пока что не буду. Капец. А мы... Кто знает ответ? Сколько будет 2 плюс 2? Мы уезжаем домой. Мы сейчас, короче, поедем домой и будем снимать тоже. И будем кушать. Да. Капец. Господи. Мы, короче, тут сидим, слушаем музыку. Мы идем купаться в озере. Волга, это река. Ничего страшного. О, купаться! А? Да, а что так? Не надо, пожалуйста. Думаешь, далеко?